между востоком и западом страны э, есть большое недопонимание. Именно не разногласия, а э, непонимание целей, причин, э, взглядов друг друга. И в вопросе люстрации, в вопросе очищения э, нашего государства э, такого непонимания быть не должно. Э, мы должны вместе согласиться зачем нам очищение государственной машине, вместе решить, по каким правилам она должно пройти и вместе ее провести, для того, чтобы эта государственная машина действительно работала на каждого гражданина, независимо от того, где он живет. Нынешние рабочие группы, которые существуют и создают законы, они на 90% состоят из представителей общественных организаций, в том числе правозащитных, либо Профессиональных юристов, которые в этом случае работают как волонтеры, им интересно участвовать в создании такого законодательства. Роль нынешних государственных органов, в том числе правящей коалиции, практически нулевая. Я попросил представителей всех политических групп делегировать своих людей в обсуждение правил иллюстрации. И кроме обещаний, пока не получил ни одного делегата, может быть, это и хорошо, что политики не будут формулировать правила, по которым будет очищаться вся государственная машина. Я глава иллюстрационного комитета только по названию. Дело в том, что, как мы с вами обсуждаем, в Украине не существует законодательства иллюстрации. Соответственно, и орган, который будет проводить иллюстрацию, может быть создан только одновременно с этим законодательством. Мы предложили Кабинету министров три решения, как можно создать иллюстрационный комитет в соответствии с законодательством и ждем, когда одно из них будет принято. А так я до сих пор работаю как общественный активист, как волонтер. У меня нет кабинета, кресла, фикуса. Есть просто желание, чтобы законы были приняты, чтобы они были эффективны и, что не менее важно, чтобы их поняла вся страна.